В России они действительно, ну им нравится Путин, и они нравится то, что он делает, они действительно, слава Богу, Крым спасли. Понимаете, в чем дело? Ну, и тут разница взгляда. Мы там, да, наш взгляд, что неправильно, а их взгляд, что правильно. Саша, в шестьдесят году, когда Советский Союз, в Праге были события, мы были студентами, но мы четко понимали, у нас тоже было все зашорено. Для нас, нас все не было пускали. Неважно, а для Чехов они хотели. Нет, но дело да? в том, что тем, та молодежь, которая у нас была в России, мы понимали, что это неправильно. И у нас тоже были, пусть маленькие люди, Просто каждый человек это неоправдание. Они считают, что раз они считают, что Путин правильно поступает, идет на войну э, с войной на... Можно сказать, Он не идет на войну, он спасает людей от бендеровцев, как вы не поймете. Это не с телевизора информация, это информация от кого я знаю постарей, кого я знаю людей. Что там живут. Понимаете, потому что они реально думают, что они спасают. Путин спасает своих людей от Бендеровцев. Не фашистов, как он там их называет, еще Я не, не верю, что в интернете в России нет информации. Просто ну, большинство, позвол... понимаете, все люди это не что Россия. Вы, спор... вы не спорьте со мной. Я не спорю. Потому я что, я что это не я. Я передаю то, за что купил, за то продал. И говорю, какая есть ситуация, что у людей всегда есть право выбора. Вот. И получается, они молятся молитвами абсолютно наоборот, чем мы. И потому тут есть выбор, да, чтобы мы не воевали друг с другом, потому что мы тоже начинаем как бы в суперечки вступать. А действительно надо воспринимать так, чтобы в саду было дерево, он сказал съешь, в тот день когда съешь помрешь, у тебя есть право выбора. Мы молимся, мы не хотим, чтобы Украина разъединялась. Но мы же не возьмем автоматы и ставим, скажем, мы вас не отпускаем. Хочете идти, идите, это право выбора. Просто мы должны предупредить людей, помолиться, сделать со своей стороны, что можем, но насиловать мы не можем, на то есть право выбора. Да, Понимаете, если они хотят, ну то как, что мы скажем? Вы не правы, вы дураки, а мы умнее. Мы, значит, должны принять эту думку и ее тоже уважать, если мы говорим о любви Божьей, так или Потому то, что есть, я бы так сказал, обольщение какое-то. Потому что люди реально об обольщении. Они реально думают, ну, что они спасаются, что они спасают Крым, хотят спасать схитную Украину от каких-то выдуманных националистов, бандеровцев и все. Это обольщение. Обольщение идет через что? Через засобы массовой информации. А затем стоит кто? Правильно. И получается, что людей я И они так думают. И в том-то и дело интересно. Я понимаю, еще когда люди, ну, люди телевизорно смотрят все, но ну, когда я слышу, что наши братья во Христе протестантские церкви, то мне непонятно. Думаю, ну как так? Тоже какое-то непонятное положение получается. Шо? Сколько человек вышло с Египта? Два миллиона, говорят. Больше. Mm. А вошло в обетованный Мы только 23 года существуем. А еще Давайте помолимся. Я хочу помолиться за обольщение. Ну, против обольщения. Потому что действительно нужно, чтобы зашло солнце правды. Потому что в темноте, вот так оно и есть, обольщение в темноте обманывает. То есть, а? Ну, сейчас время есть. Вот. Против обольщения за правду. Чтобы действительно, правда, чтобы мы не говорили разные мнения на одно и то же. Чтобы было в этом понимание единства. Но, когда люди что-то выбирают, даже блудный сын захотел идти блудить, что ему папа, схватил и привязал к батарее. Нет. Сказал, ну иди, я тебя отпускаю. Понимаете, чтобы мы сами себя на войну не настраивали. Если не так, мы молимся, мы выступаем за целостность, но люди отделяются, не воспринимают, что мы должны делать. Привязывать их к батарее. Значит, ну, отпускаем, благословляем, а что Давайте, моля. Мне...